мотоцикл приехал с проблемой, у него посторонний шум при нажатии газа. Будем разбирать двигатель, снять все проблемы, все косяки, будем устранять. По самому мотоциклу в дальнейшем планируется это все перекрасить, то есть обновить косметический ремонт, сделать мотоциклу. Ну и по мелочи ввести в порядок. Сюда, меня. Сюда перехватывай себя и все. Во, вот так. Так вот они его вываличили. Сейчас. Раз. Все. Ставь. Фу, блядь. Все, сняли двигатель, значит, у него здесь маслосъемные колпачки пришли в негодность, я думаю, будет видно. Здесь тоже, но он и дымил, в общем, пока думаем, как лучше поступить. Значит, сейчас я буду его половинить полностью, пока не будем спешить снимать головку. Как бы не хотим покупать прокладку, стоит конских денег. Поэтому сейчас нужно выяснить, в чем причина. То есть я располовиниваю движок и снимаю коленвал, наверное. Возможно, еще точно не ясно. Посмотрю с механизмом натяжения цепи ГРМ. Здесь все ли в порядке. Сейчас сделаю пометку, чтобы потом собрать все как есть, хотя здесь и заводские метки есть, когда собираешь по мануалу, но это лишним не будет. Так, делаю с двух сторон метку, дабы потом это все собрать. Это у нас впускной. Все, сейчас снимаю все распредвалы, ослабляю цепь. Потом переворачиваю двигатель, начинаю разбирать все боковые крышки, то есть половинить его полностью.
Так, чтобы снять распредвалы, нужно расслабить натяжитель цепи. Двигатель старый, обычно натяжитель цепи ГРМ у нас находится между вторым и третьим цилиндром посередине. Там ничего нету, просто пусто. Здесь снимаем клапанную крышку, и тут находится у нас на 4 болтах механизм натяжения цепи. Итак, чтобы расслабить распредвалы, нужно... Сейчас покажу, как это могу. К сожалению, не заснял, как это все было при съемке. Это долго мучился, не мог понять, как это все снять. В общем, отверткой нужно будет сделать натяг, получается. Здесь вот этот штифт, вот он соскакивает вот с этого отверстия. И получается, это все проваливается вниз. При этом нужно будет открутить вот эти 4 болта. Ну, надеюсь, я как мог объяснил. Вы меня поняли. И теперь у нас все это снимается благополучно. Все это отмывать надо будет. Тут вообще грязи много. Непонятно, что за масло лили. Все, здесь у нас находится механизм. Сейчас я на штатив поставлю, буду дальше разбирать. Смотрим. Цепь ГРМ, желательно это все привязать, чтобы это далеко не улетело. Здесь огроменный механизм натяжения цепи. Так, 2 стопора. Их нужно будет сейчас снять. И получается, вот этот резиновый, как башмак его называют, нужно будет сейчас убрать. Поэтому я сейчас плоскогубцами стопора аккуратно разогну. Так, теперь нам понадобится мелкая отвертка, либо крючок. Вот я что имел в виду. Вот про них. Вот так будет видно. Вот таких находится здесь 2 штучки. И снизу тоже. Главное, чтобы это вниз не улетело. Движок. Почти вниз упал. Вот она. Оп. Так, теперь нам надо будет снять вот эти штучки. Так, одна есть. Вторая. И по факту у нас должна отцепиться. Вот у нас натяжитель. Надо будет потом посмотреть повнимательнее, что вообще с ним теперь делать. Потому что так и непонятно, откуда грохот появляется. Так, здесь у нас вот он сам механизм. Здесь пружина и как бы качелька такая. Вот так вот это все работает. Так, в сторонку все это. Беру тряпку. Это как индикатор, вернее, чтобы туда не улетела цепь вниз. Я ее вот так привязал. Все, она тут никуда не денется. Так, ну здесь больше пока ничего не надо. Пока сниму направляющие, чтобы их не повредить и не потерять. Здесь у нас остается 3 направляющие. Есть, конечно, износ. Надо посмотреть вообще новые, как они выглядят, в интернете загуглить. Сама оболочка вот эта железная. Внутри уже пластик залит. Грохот был где-то вот в этой части. Так, ладно. Сейчас все инструменты убираю, переворачиваю двигатель и начинаю половинить. Хотя, в принципе, здесь есть что и разобрать на этой стороне.
Итак, разобрал, значит, я здесь все болты поснимал. Здесь вообще тяжело казалось снять. Здесь болт на 12, и он настолько сильно там закис, что тяжело его прикипел. Генератор я снял, думал, что это все снимается, и внизу будут еще болты. Как правило, обычно внизу еще есть, которые половинки скрепляют, но я что-то не нашел больше. Поэтому остается у нас левая крышка, правая. Переворачиваем и снимаем. Не знаю, будет вам видно или нет, но если присмотреться, то мусор какой-то там, я так понял, это все от герметика. Да и отсюда, если посмотреть, то там внутри грязи. Вообще конкретно. Все это надо чистить. Значит, нам надо будет сейчас открутить вот эти все болты. Короче, здесь, чтобы снять полностью все болты, которые держат постели, я имею в виду, где коленвал, здесь есть такие заглушки масляные, ну, где масло ходит, магистраль. Так вот, эти заглушки мешают открутить две шпильки. И это настолько все прикипело, что тяжело открутить. Осталось все располовинить, пока что-то не дается никак раскрыть половинки. Самое интересное, здесь нету таких мест, чтобы отверткой подпереть и раскрыть это все. Снял я крышку сцепления, и вот что я увидел. Здесь что только не делали. То ли пытались гайку открутить, то ли ее пытались закернить. Что непонятно, ну это, конечно, жопа конкретная. В общем, вот такой вот бардак получился. Вот я и разобрал его, наконец-то. По вкладышу это менять не обсуждается однозначно. Потому что здесь уже до медного цвета дошло. По факту их надо все менять здесь. Даже вот этот, хотя здесь вроде и как бы мало износа. Грязи много вообще. Такое ощущение, какую-то солярку грязно-черную заливали. Непонятно. Вот у нас натяжитель. Я так посмотрел, вроде нормально все. Еще буду разглядывать это все. Вот. Также здесь у нас есть цепь. Идет она у нас на генератор. Такой привод интересный. И вот тут вроде как тоже все нормально, но грохот-то был. Откуда он, непонятно. Поэтому вот это все сейчас, наверное, разберу, посмотрю.